Присаживайся. На чаек. Говорим по-немецки или по-русски? Давай по-русски. Давай. Спасибо. А что это за чай? Это зеленый чай. За чашечкой чая мы можем с тобой все обсудить. Спасибо. Пожалуйста. Да, но вот мы с тобой разговаривали по поводу голодовки. Вот. Я голодаю 2 раза в год в течение 26 лет. Вот. И сейчас как раз у меня сегодня первый день голодовки, поэтому много чая пью. Очень рада, что ты со мной тоже чай пьешь. Ну и как ты переживаешь? Тяжело? Первый день, наверное, самый тяжелый или второй? Так сказать, организм уже привык к голодовке, поэтому, когда я начинаю голодать, у меня чувство голода легкого есть, но я умею с ним обходиться и даже люблю это чувство голода. А ты можешь рассказать, какие важные моменты, например, для тех, кто хочет голодать и пытается начать голодать, не раздумывая, что важно соблюдать, например, до того, что ты же готовилась сейчас к этому голоданию, не просто так решила. Вчера подумала, хочу голодать, сегодня ничего не ем. Ну, мне легче, потому что у меня группа голодающих. Я всегда голодаю с моей группой, которую я сопровождаю как терапевт. И поэтому всегда у меня есть термины, сроки, когда я вот знаю, что в эти выходные я начинаю голодать. Голодаю обычно 1 неделю, 10 дней. И в принципе мне легче, потому что у меня это уже заранее запланировано. Я считаю, в эту неделю, в эти 10 дней у меня никаких дополнительных терминов я себе не беру, пытаюсь как можно больше времени для себя иметь. Вот, поэтому, конечно, это очень важно заранее все это спланировать, чтобы, если есть возможность полдня работать, если есть возможность пару дней взять свободных, то это очень здорово. Но я за голодовку во время работы. Я не за голодовку в отпуске и где-то стационарно в больнице, и где-то там на Филиппинах или в Лондоне в клинике. Я за голодовку вот в нормальных условиях, по-домашнему. Вот я решила, мне подходит, все сходится, и я это делаю регулярно, несколько раз на год, без проблем, без больших каких-то денежных вкладываний. И все это происходит довольно тихо и обыденно, как и в голодовке положено. Потому что голодовка – это не состояние болезни, не состояние какого-то акутного или какого-то чрезвычайного. Голодать несколько дней в неделю – это, в принципе, как говорится, нормальный процесс. Это делали люди всю жизнь, всю историю. Это делают животные, это делают многие люди сейчас, которые болеют. У них автоматически нет чувства аппетита, они голодают автоматически все 7 дней, если они 7 дней болеют. То есть... А ты можешь сказать, например, вот какой результат можно увидеть, что ты чувствуешь сразу, или что ты можешь сказать меняется в тебе по окончанию голодания за эти 10 дней, ну именно вот что, скажем так, каждый раз там можно подметить происходило? Ну, я хочу сказать, Лерочка, что я, в принципе, очень опытный голодающая, а по идее происходит очень много. Если ты голодаешь первый раз, или голодаешь редко, или у тебя большое количество целей, которые ты хочешь во время голодовки решить, то изменения просто могут быть катастрофальные, в положительном смысле. Не зря пишут в книжках, как новорожденный через голодовку. Да, на самом деле я могу подтвердить. У меня этого не происходит, потому что для меня голодовка, я не рождаюсь каждый раз заново. Я просто поддерживаю, изменяю, перестраиваю, структурирую, освобождаюсь и так далее. Для меня это радостный процесс, где я фактически мои маленькие еще цели или маленькие изменения проживаю. Но для моих женщин, которых я сопровождаю, иногда мужчины, это происходит просто потрясающе. Ты себе представить не можешь, когда вчера мне одна член группы сказала, стоя рядом со своей 13-летней дочкой, она говорит, ну вот скоро я буду такая, как ты. Ага.
И дочка посмотрела на нее и рассмеялась, очень-очень нетактично рассмеялась, потому что мамы там 3, как дочки, да, и поэтому дочка не может себе представить, что мама сможет быть такой стройной, как она. Ну, конечно, как 13-летняя девочка мама не будет, но она может сбросить до 5-6 килограмм во время голодовки, и потом, что очень важно, перестроить свое питание так, что она дальше будет сбрасывать вес. И потом, через полгода или через год еще раз голодать и опять сбросить 4, 5, 6, 7 килограмм, зависит от того, насколько ты активно спортом занимаешься в этот период. И потом еще больше перестроить свой организм. Если ты, допустим, в течение года или 2 лет по этой программе со мной работаешь или, допустим, по этой программе работаешь, то, конечно, изменения колоссальны не только в весе, в фигуре, но и, конечно, в ментальном теле. Интересно. Спасибо.